Так, привет, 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 здорово всем, э, друзья кинцы. Так, чё? Ну, короче, э, так, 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 актуал. Вот, короче, можем посмотреть дело патруля, чисто посмотреть, что там не них прилетело, загрузить запись. Короче, что вообще я хотел рассказать? Все буду короче, знову снимать чуть-чуть по доти тоже и буду параллельно идти херої По Хероїсу Заходьте короче, втикайте, потому что игрушка це достаточно прикольно. Ну, типа, кому нравится таке, потому что не всім, конечно, нравится, хтось более динамичный, типа доти любить. Но Heroes, э, то типа посидеть, почилить, тоже, типа, знаєш, не всегда хочется... Но именно в доте типа напряг жесткий. Потому что тебе все время надо типа кликать. Будь тем... И что он у нас сделал? Еще раз, еще раз. Шаны так. А, у нас третья ФК. Чуть-чуть. Вертается обратно. А, уже то, что шо... Чел пикнул Луну вместе с, с Веном. А кто из них, типа, тройка, а кто... Свен у нас, короче, типа, кор. А Луна, типа, пытается фармить. Это, типа, саппорт. Типа какая-то супер странная сборка. Ну, то есть, ну, не сборка, а супер странная движуха. И вот Свен приходит сюда, забирает всех их она пытается фармить. Тому що, типа, хули ты ти не стоишь зі мною на лайні, типа. Він такий думає. І от вони, типа, такі, оп-хоп. Ці тут на фріфармі, цього все чітко. Ну, то, що це новичок, явно. І то, що він делає це тоже явно. гра не задалась у челикса він пытался же там споти фармить, но не знаю чи це прям причина для того, щоб його жорстко жестко зацепить. Uh, Короче... що тут не так. За що тут вердикт? Не, даже шота на нафармив на 24 минуте, но нормально. Ну ладно, одна шмотка нормальная. Сплитать иллюзии мы типа фармить пытаются. Ну что так, он делает все сам, что сбайтит на иллюзии. Ну, в принципе, я бы не хотел с таким саппортом стоять. и бы такие делал, типа. Вот на лайне. А Цена Це... Ладно, тут что-нибудь робят, не критично. Тут есть це сап просто, я не понимаю, что це сап. Покажите нахуй. На смен это, скорее всего, что... Шо... Что как раз, э, типа, кор. Бля, а что позиции не показывает? Я понять не могу. Что за типа обычка? А на рейтинг. Ну, вот цей момент, что она, типа, пришла быть кемпов. Кемпы, то есть. что тут такого, типа? Ну не задалась игра, я просто не бачу начало, типа, мне, мені... ну, типа, я не бачу такого... То, что она собиралась типа, на экспорт. Хер знаю, честно, вот тут я, типа, ну можно, типа, быть дебилом, ну, то есть, мало доказательств, я считаю. Скрипты? Ну не, не виновен явно. Ну тут либо... Мало доказательств, типа. Хотя то, что они собираются на як саппорт и ни разу за всю игру не купил, він саппорт рели. А стоял він со свами, ну ладно, блядь, и новень, короче. Ухуй. Да. Ладно, давай ты next. Загрузить запись. Фу. Так, рассмотреть дело, давай. Ч ⁇ сложно так? О, тут, походу, попроще буду. И через кнопку спам, я правильно понял? Типа, это его глазами, да? Ну, у него забинжена кнопка. Да, у него явно... Ну, что, Старкрафтер, типа, какие-то... Jakiś... Ладно, короче, препятствования а шой тут не так сделал, ну, допустим, то, что закупился не так, и к челам понравилось, что я не понял. Вот он хочет стопать крипов, он не идёт на руну. Вполне себе нормальная история, типа, если он не идёт на руну. Он прокликает чувачков типа. Был вырубить йоу тихо вот. так ну если типа ну он не пишёт на руну, типа из-за этого ему кинули репорт вот этот первый, типа Можно я косю скорость, потому что это, блядь, скучно. Где там скорость просто? А, вот, вот. X2 давай сделаем. Это, пиздец? Э, так. Глазами игрока, Хускар. А, что он, типа... Мне мид не поделили, Хускар и Снайпер. Ясно. В принципе, понятно. В чем прикол? Нет, это явно руин все все виновен. Там обои, конечно, ребоя, но че он сам не стоит один на миду, не, не получая экспу. Ну, типа... Не знаю. Тут даже не надо дальше дивиться, все понятно. И не, не стоит на мед... Ну, просто что-то гуляет со снайпером, типа. Будто бы это его друг. А зачем это делать? Короче, сейчас на экспедимся. Пельчик, пельчик, ладно, давай ушкоряем. Бежит, бежит, бежит. Чек на одного игрока. Ладно, надо сразу до фрагмента переходить, потому что все будет долго, что не затягивать. Стоп. Чего? раз Замедлиться максимально, потому что я не помню. Где руин? А, что... Шо... А как так? Чего они двое, типа, на лайне? Типа, ну то, что они качаются вместе, это уже руин. Он сейчас пойду сюда и сдохнет просто нафилит. Ацеп. Ну, в принципе, я понимаю, что он так сделал, потому что он обиделся, что типа ПАшка медово пришла до него, типа, и начала забирать его фарм, типа. И если я правильно. А нет, он не, она не медова, а цемидер. вообще уровень сейчас? Восьмий. а у тебя человек... А, вот, это целишраг медовый. То чого вони взагалі... вообще... Ізначально, хто изначально, Кто на якому лайне стоял? Вона з ним стояла? Ну і двоє стояли на лайні, типа два кора. Ну це два Два генія дота, я понял. Ну все, мені в принципі тут все понятно. Виновен. Молод казати. Не виновен, то есть... Бля, вообще не виновен, я не бачу там читов ніяких. Окей. Бать, сколько там патрулей? Это капец. Сейчас один подъемся. Загрузите запись, чтобы начать. Распаковочка идет. Так. зараз глянем справа. А надо музычку какую-то подрубить, что-то скучно, правда? Сейчас, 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 сейчас. Что я не знаю, что вообще включить? мне страйк не... Мне, мне... Ладно, короче, я лучше не буду с ним экспериментировать пока что. Що. Потом что-то придумаю. Давайте посмотрим просто фасиком. Что-то за проблема была. Дэвин. Ого, фига себе там тренд постарался, это вообще жесть. Просто везде все выйдно. Что-то не прогрузились. те, сейчас и тренд. И цей заложил, короче. Что происходит? А на кого? А на що це, типу, руїн? Так в чому тут руїн? я не понял? Да вражеская команда вообще. А, давай назад. А, скрипты или читы? Йоу Мало доказательств. Або кинул, ну типа Або кинул и на той отрезок времени все передивлюватися не дуже хочется, конечно, ну ладно. Ну тут явно нема скрипта или читал на тему отрезку. Він даже не, дел... ну, типа, не делая ничего, он просто 6 рапир купил. Я кинце с промиссия купить, вопрос следующий. Так, что у него? У него 6... Подика минута? 57? Чеми вин на фармить на такие количество теоретически. Давай дай камера глазами игрока. КДЕ. я. Ого, це, типу, улетело, конечно, погулял. Сразу рейдж байбек делаю. Ну, давай x2, типа, x1,5. Х2, короче. Да бы ничего Я не бачу нічого такого, що могло сказати, що він читер Ну, надо було раніше показати, де він цих 6 рапір взяв, типа. То що в нього тут... Киньонит Нельзя подводиться. Достаточно затянута игра. А, да, у него слишком много денег. А, все, да. сочи так. Там шеропир куча лежит. Что за бред? Что я таки бачу? У него слишком много денег Це Точно виновен. Сто процентов що? Це... це... Препятствование игры мало доказательств. Ну, нормальную игру... Ну да, виновен брать. Потому что, ну, він заруины в игру челам. Так что це и препятствование плюс еще. Так, вынести вердикт. Так, шо царипи разлагал. Блин, с каких монетцы их патрулей? Что за бред. Давай смотреть. О, это последний вроде. На бадончика Бадон в скине. Прикольный скин, кстати, мне нравится. И дракончик. мимба. Ладно, давай сразу типа на цель препятствий. Препятствия игры я больше всего люблю, потому что оно не требует передавливаться всю катку, типа везде. Бля, надо было просто сразу на фонтан подавиться, что им там рапир накидал, я бы сразу понял, что это еще так. Mm -hmm. так, ну пока я не бачу тут никакого препятствия. На 14 минуте что? А как? А на какие у него радик будут идти? Что за бред? У него... Бля, а что за прикол? Ну, типа... Дика минута. Ну, стоп, давай так, паузу делаем. 13 минута, в Нього радик. Типа фул собранный, ну... Плюс Orjax. Если радик обычно собирає, типа, до 14, типа, ну. У него 16 уровень на 13. -й. Да, у него прям все хорошо утекается. Показательно. А, бля, він показал только что скільки у него счт, да? 0-3? И у него стики фарма. То есть тип про просто именно типа задрыщ. По фарму получается. То з с цим щитком так хорошо фармит. Ну ладно, поднимемся його фарм паттерн. хорошо. Ну, вот с типа, его фарм -паттерн. сюда, типа, ходит. Потом вот вертается сюда, чуть Так, он... Им... О, он начал постоять чуть-чуть АФК. -чуть ну, учитывая то, сколько у него золота, он может себе позволить. Я реально дуже рано, якось радик появился, это странно. При том, что он три раза сдох. Что он делает? Что делает? Что за хуйня, что произошла? Да, эту хуйню надо убрать, все мешает, пиздец. Тут собачив, це просто пиз... А, и все продав, чтобы рапиру купить. Нахуя? Чтобы все нормально было, нахуй ты это сделал? Не, бля, задолба. Ну, типа. Мало доказательств, потому что я не бачу, типа, у меня есть подозрение на это. Что слишком ранние какие-то, типа, айтеми. Ну, ладно, можно просто фармила жесткий. Хорошо. А то, что он купляет рапиру вместо этих нормальных айтемов, которые он купил, это, ну, это виновен. Это виновен. Все. Фу, все. Гайс, спасибо за просмотр. Кто подивился этим видос, красавчики. Напишите в комментариях, что мне записать, потому что я что-то в экзистенциальный кризис у меня, я не знаю, что мне делать. Может кто-то сейчас посоветует. Лайкосики поставьте под, под цей. подбодрить меня, короче, потому что у меня это реально э, такое настроение не прям, чтобы фибаршить. Вот так я. Ну, Все, залітайте, там будуще відоси по Heroїsu, коротше. Оцей щас розди... роздивились патруль. Може, що запишу відоси, если прям буде сильне настроєння. Е, Цей. Як я граю, коротше, з ботами. Потому що мені Ember треба відновлювати свого сигнатурного, типу, мені треба роз, це, розклікуватися на ньому. То... видосик типа с ботаном можно записать, особенно для новичков, потому что, ну, типа, канал в основном для новичков, будет интересно повтыкать, типа, что на эмбере, типа, какие-то фишечки, и там вообще, как на нем фармить, там, и так дальше. Ну, короче, вот такие вот моментики на эмбере еще, буду показывать, потому что надо возвращать сигнатурку в игру. Вот, и что еще? Ще, короче, да, на героев залетайте, кому э, такие медленные геймплей, типа там, Там много інгліша, тому що поки що вони не локалізували, типу, на українську, е, так що там багато англійської. Я там читаю, типу, перекладаю, типу, може комусь це буде трохи в напряг, але ну, типу, хто може, того зайдіть подивіться, нормальна тема. Все, гай, спасибо. Ну, дякую, коротше, що подивилися. Все, гарного дня.